Друзья, привет! Вот мы на озере, короче, уехали километров, не знаю сколько, километров 55-60 от Сыктывкара от дома. Озеро такое вот большое, красивое, я уже увидели. Короче, установочка, сегодня минус 19, ощущается как все 28, ветер сильный, холодный. И камера у меня быстро садится, все хреново. Как буду, ребят, так и будут снимать. Вот, короче, установочка, сейчас вторую поставлю, все, не буду 3 ставить удочки, нафиг. Все, ребят, до следующего включения. Что, друзья, пришлось палатку, короче, сесть. Пробурил 2 дырочки, 2 луночки, вернее. Сел и вот поймал буквально за 3 минуты, как сел сюда. И на улице еще один. Короче, только 2 штуки я поймал. Как-то так пока. Поклевочки не очень. На улице минус 28. Это привет и вот в этом. Вон, поклевочка опять. Это уже другая. Сначала это клевал, теперь вот это клюет. Вот. Качает как бы потихонечку. Не знаю, кто там чего. Вот. Так что такие дела, ребят. Все, выключаюсь, камера опять садится. Вот, друзья, песня «До свидания» сразу же. Короче, едем домой. Все, ребят, ни одна камера меня не удерживает. Сегодня что-то минус совсем большой, чуть ли не 30 на ветру, блин. Лунки замерзают моментально. Рыба не клюет ни хрена. В общем, кто пришел позже нас, уходили сразу практически, блин. Там сидели полчаса и все. Вот такая вот рыбалка, друзья. А Василий дорогу забыл. Вот она налево. Вот, все, ребят. Ну, вот такая рыбалочка получилась. Видос совсем будет, короче, короткий. Что есть, то есть. Что, я поймал 2 рыбки. И Вася 2 рыбки. Все. Ох ты, застряли немножко. Ну все, ребят, всем пока, всем удачи. Славка с вами, Славка на связи.